Аллилуйя, Церковь! Аллилуйя, Дух Святой! Приветствуем всех братьев и сестер, которые в этом служении. Слава нашему Господу! Давайте помолимся. Дорогой Господь Иисус, спасибо Тебе, что и сегодня мы можем славить Тебя за Твою новую жизнь, за Твою новую благодать, за новые желания. Мы благодарим Тебя, Господь. Благословляем в этот час всех наших начальствующих, которых Ты поставил в Чимкенте, Казахстане, особо президента Касым-Жомарта Токаева и всех президентов на этой земле, чтобы на них была Твоя мудрость, Твое помазание, Твоя сила, принимать законы, угодные Тебе, через которые исполнится воля Твоя Божия, и народ Твой Божий прославит Тебя. Спасибо, Господь, через кровь Твою драгоценную мы вновь и вновь идем к престолу Твоей благодати, чтобы обрести милость для благовременной помощи. Слава Тебе, Иисус! Слава Тебе, Господь! Во имя Иисуса Христа молимся. Аминь. Провозгласим 5 столпов веры Шимкентской церкви. Все верующие Шимкентской церкви имеют страх Господень. Аминь. Все верующие Шимкентской церкви, братья и сестры семьи Божьей. Аминь. Все верующие Шимкентской церкви, духовно зрелые, аминь. Все верующие Шимкентской церкви, миссионеры, аминь. Все верующие Шимкентской церкви, служители, аминь. Наше предназначение – спасать людей, подражать Христу, исполнившись силой Духа Святого, служить в церкви и, утверждая Царство Божие на этой земле, ожидать пришествия Господа. Аминь. Мое предназначение – максимально посвященный в благовестии любви человек, призванный повелением Господа, станет выдающимся верующим и сможет прожить выдающуюся жизнь. Аминь. Предназначение нашей церкви. Наша церковь, подражая Христу, выражает Бога и исполняется силой Духа Святого. Аминь. Достойная и верная жизнь. Достойная и верная жизнь в посещении воскресного богослужения. Аминь. Достойная и верная жизнь в молитве и молитве на иных языках. Аминь. Достойная и верная жизнь в приношении в десятине. Аминь. Достойная и верная жизнь в Слове Божьем. Аминь. Сегодня, 8 сентября, Филиппийцам 4 глава, 6-7 стих. «Не заботьтесь ни о чем, но всегда в молитве и прошении, с благодарением открывайте свои желания перед Богом, и мир Божий, который превыше всякого ума, соблюдет сердца ваши и помышления ваши во Христе Иисусе. Аминь. Не заботьтесь ни о чем, но всегда в молитве и прошении, с благодарением открывайте вы свои желания перед Богом, и мир Божий, который превыше всякого ума, соблюдет сердца ваши и помышления ваши во Христе Иисусе. Аминь. Не заботьтесь ни о чем, но всегда в молитве и прошении, с благодарением открывайте свои желания перед Богом, и мир Божий, который превыше всякого ума, соблюдет сердца ваши и помышления ваши во Христе Иисусе». Помолимся по этому слову. Господь Иисус, и сегодня через Слово Ты говоришь нам, чтобы мы ни о чем не заботились, не переживали, ибо это есть грех пред лицом Твоим. Но Ты сегодня желаешь, чтобы мы всегда молились и просили пред лицом Твоим, Господь, свои желания открывали, Господь, Тебе. Благослови, чтобы наши молитвы, наши желания, наши прошения, Господь, были угодны Тебе, были чисты, светлы, святы, во славу Твою. И Ты обещаешь, Господь, что Ты соблюдешь сердца наши. Пожалуйста, благослови, чтобы наши сердца были в соответствии с Твоими желаниями, с Твоими мыслями, Господь. Во имя Иисуса Христа мы молимся. Аминь. Прославим Господа гимном 54-й, прекраснейший Иисус. Прекраснейший Иисус, всех миров правитель, Сын человеческий и Бог, Тебя желаем любить и славить.
исповедуем Богу нашу веру. Верую в Тебя, всемогущий Бог, Отец, Творец неба и земли. Верую в Сына Единородного Твоего, Господа нашего Иисуса Христа, зачатого Святым Духом и рожденного Девой Марии, пострадавшего при Понтии Пилате, распятого на кресте, умершего и погребенного, воскресшего на третий день, вознесшегося на небеса, где Он пребывает по правую руку от всемогущего Бога и откуда придет совершить суд над живыми и мертвыми. Верую в Святого Духа, верую в единую святую христианскую церковь, общение верующих, прощение грехов, воскресение тела и вечную жизнь. Аминь. 온라인으로 함께 예배드리는 모든 성도님들에게 하나님의 위로와 축복이 함께하기를 기도합니다. Молимся о том, чтобы утешение и Божья благодать пребывали со всеми, кто принимает с нами участие в онлайн-богослужении. 힘들고 어려운 시대를 살아가고 있습니다. Мы с вами переживаем непростые, все-таки трудные времена. 말씀이 우리의 소망이 됩니다. И Слово является нашей надеждой. 하나님 우리와 함께 하십니다. Бог пребывает вместе с нами. 우리 서로 함께 기도하면서 Будем молиться друг за друга, 하나님의 은혜 가운데 승리하기를 축복합니다. чтобы нам побеждать в Божьей благодати. 오늘도 말씀 듣기 전에 다 함께 기도하겠습니다. Будем и сегодня молиться перед слушанием Слова. 하나님, 우리 모든 교회와 우리 가정과 우리 성도들의 삶 가운데 은혜를 더해 주시고 Господь, дай еще больше благодати нашим верующим, нашим семьям, церквам нашим. 우리 특별히 우리 자녀들 가운데 하나님 함께 하셔서 또 건강을 지켜주시고 Просим особо пребывать с нашими детьми, да пребудет Господь с ними Твое здоровье. 또 우리 학교를 다니는 우리 아이들 주님 지켜주시고 И те дети, которые пошли в школу, Господь, позаботься о них. 또 집에서 온라인으로 공부하는 우리 아이들 가운데도 여러 가지 환경이 어렵지만 주님 아이들에게 건강 주시고 늘 기쁨 가운데 승리하게 도와주시옵소서. Для детей, кто находится дома на обучении, Господь, также пребывай с ними, пусть будет с ними Твоя мудрость и благодать. 또 우리 이 모든 코로나 비루스가 빨리 떠나가고 또 이 땅에 다시 한번 모든 것이 정상화될 수 있도록 도와주시옵소서. Мы просим, Господь, чтобы ушел коронавирус как можно быстрее со всей нашей земли, чтобы могло все нормализоваться. 그리고 또 우리 함께 모여 예배드릴 수 있도록 하나님 은혜를 베풀어 주시옵소서. Дай благодать, Господь, чтобы могли мы здесь собираться вместе на богослужении. 자, 우리 함께 Будем 기도하겠습니다. вместе молиться. Господь, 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 мы благодарим Тебя за то, что Ты всегда вместе с нами. Ибо Твое Слово говорит, не оставлю Тебя и не покину Тебя, ибо я избрал Тебя, назвал Тебя по имени Твоему Ты мой. Господь, взываем, просим Тебе, все в Твоих руках. Ты один Господь и Бог над всеми, и все в Твоих руках. Мы просим, Отец, чтобы Ты позаботился о каждом из нас в это непростое время, когда мы все переживаем этот вирус, пандемию, этот коронавирус. Мы просим, Отец, чтобы этот вирус ушел как можно быстрее полностью навсегда, чтобы могло нормализоваться, Господь, все в нашей жизни, в работе, в служении, в учебе, чтобы могло все нормализоваться, чтобы могли мы собираться здесь вместе, 함께하기를 на поклонение, на молитву, на служение Тебе. Мы просим, Отец, позаботься о наших семьях, о наших домах, о детях наших, позаботься о церквах, Господь, о наших братьях и сестрах, чтобы каждый сейчас зажался Тебя. 주 예수의 이름으로 기도드립니다. 아멘. 사랑의 주님 감사합니다. Господь, Тебе благодарим Тебя. 우리가 마지막 때를 살아가며 말씀 가운데 위로와 소망을 얻게 도와주시옵소서. Живя в последнее время, Отец, помоги в Слове находить для себя утешение и надежду. 우리의 믿음을 끝까지 지키고 승리케 하여 주시옵소서. Помоги сохранить веру до конца, чтобы стать побеждающим. 어떠한 문제와 고난과 환란이 다가올지라도 Какие бы ни были проблемы, трудности или скорби, 하나님이 우리와 함께 하시는 것에 위로와 소망을 얻게 도와주시고 веря в то, что Ты пребываешь с нами, помоги в этом иметь утешение и надежду. 말씀 안에서 하나님이 주시는 소망 가운데 나아가게 도와주시옵소서. И помоги идти вперед той надежде, которую дает нам Слово Божье. 우리 교회와 성도들의 가정을 지켜주시옵소서. Позаботься о церквах, о семьях наших верующих. 또 이 땅의 모든 바이러스들이 다 떠나게 하시고 Пусть уйдет всякий вирус полностью с этой земли. 모든 사람들이 다시금 안전하게
모든 것을 정상으로 돌아올 수 있도록 은혜를 더해 주시옵소서. Чтобы все могли через Твою благодать собираться свободно и без проблем. 또 우리 모든 성도들이 다시 한번 함께 모여 뜨겁게 하나님을 예배하며 하나님 앞에 나아갈 수 있도록 은혜를 더해 주시옵소서. Господь, дай благодать, чтобы могли верующие здесь собираться вместе, чтобы горячо Тебя славить и поклоняться. 우리가 함께 기도하며 함께 이 모든 문제 가운데 승리할 수 있도록 은혜를 더해 주시옵소서. И мы желаем в этом месте молиться, чтобы вместе побеждать Твоей благодати. 감사하며 예수님의 이름으로 기도드립니다. Благодарим Тебя во имя Иисуса, молимся. 아멘. 코로나 비루스로 인해서 많은 것들이 이렇게 변화되었습니다. Из-за коронавируса многое изменилось. 대부분 우리가 이게 좀 힘들고 어려운 시간이라고 이야기하는데 Большая часть выражает это как тяжелые, трудные времена. 또 한편으로는 뭐 개인적으로 집에 있는 시간도 많아졌고 Но, с другой стороны, мы должны больше находиться дома, получается. 또 우리 가정에서 아이들과 또 함께하는 시간들도 많이 보내고 있습니다. И поэтому проводим больше времени в домах своих со своими детьми. 물론 이게 세상에서 일도 잘 안 되고 사업도 안 되고 뭐 소득도 줄고 여러 가지 어려움들 때문에 스트레스가 많이 있는 줄 압니다. Я знаю, что очень много стресса у людей в этом мире, потому что работы нет, бизнеса нет, соответственно, нет дохода или прибыли. 물론 그런 어려움을 겪지 않는 사람들도 있을 것입니다. Возможно, есть те, которые это вообще не испытывают. 다 상대적인 그런 어려움이겠지만 Но у каждого какой-то свой уровень, наверное, трудностей. 우리가 이 그리스도인들이 이 시간을 어떻게 보낼 것인가? Но как нужно нам, христианам, переживать вот это непростое время? 한편으로는 우리에게 주어진 시간 가운데 하나님을 더 많이 만나고 찾게 되기를 축복합니다. Я благословляю, что могли в это время, то время, которое нам дано, больше искать Бога и с Ним больше встречаться. 우리의 생각을 이렇게 부정적이거나 힘들고 어렵다라고 생각하지 말고 Чтобы не думали в своих мыслях негативно о том, что так трудно или тяжело. 그래, 내가 하나님 안에, 내가 그리스도 안에 있지. Но просто говорить самому себе, я же в Боге, я же во Христе. 내가 그리스도 안에서 내가 승리하기를 원한다. Я поэтому желаю во Христе побеждать. 더 믿음으로 기도하고 하나님을 만나게 되기를 축복합니다. Поэтому благословляю, что больше такой веры молясь, могли мы стать побеждающими. 우리의 믿음이 더욱더 성장하는 시간이 되기를 축복합니다. Я желаю, чтобы это было нашего такого более духовного роста веры. 여러분들 주중에 이렇게 한번 교회에 나올 수도 있습니다. Вы можете, братья и сестры, приходить среди недели сюда хотя бы раз. 뭐 나라에서도 이렇게 모여서 뭐 함께 예배드리거나 함께 이렇게 할 수는 없지만 По постановлению мы не можем собираться вместе на общее собрание, мероприятие или богослужение, 개인적으로 교회에 와서 기도하는 건 괜찮습니다. но можем приходить в церковь индивидуально, чтобы здесь молиться. 그동안 너무 오랫동안 집에서만 예배를 드렸는데 Все это время мы с вами слишком долгое время находились дома во время богослужения. 한 번쯤 내가 교회 가서 기도해야 되겠다. Но хотя бы раз я должен пойти в церковь, чтобы там помолиться. 그럼 주중에 시간을 정하고 Поэтому для себя выделите время среди недели. 하나님의 성전에 나와서 Приходите в храм Божий, 마음껏 소리치고 기도하시기를 축복합니다. чтобы здесь могли просто выкричаться и помолиться от души перед 하나님, Богом. 이 땅의 모든 문제와 어려움들이 떠나게 하시고 Бог, пусть все проблемы, трудности оставят полностью нашу землю. 회복을 주시옵소서. Господь, дай восстановление. 내가 그러한 사명을 가지고 믿음으로 기도하시기를 축복합니다. Я благословляю, что могли с таким чувством миссии, мы смогли вот так молиться, взывая к Богу. 죽으면 죽으리라. Но если умереть, то умру. 뭐 그러한 각오를 가지고 우리가 기도하고 이 땅을 살아가기를 축복합니다. Я желаю, что могли мы вот с таким решением жить на этой земле и молиться. 주중에 와서 하루 기도하시고 Поэтому приходите на неделе, молитесь здесь. 또 물질로서 이렇게 헌금도 하시고 И также можете сделать пожертвование. 다시금 성전에 나와 하나님을 만나기를 축복합니다. Ну что, пришли в храм для новой встречи с Богом, я благословляю вас на это. 물론 연세가 많으시거나 또 이렇게 건강에 그런 어려움이 있는 분들은 집에서 기도하시면 돼요. Те, которые в возрасте или кому тяжело ходить по каким-то показателям здоровья, вам, конечно, лучше находиться дома и молиться. 우리가 주중에 페이스북이나 유튜브를 통해서 계속 말씀을 이렇게 전달하고 있습니다. Мы постоянно передаем Слово Божие через Facebook или через YouTube. 어찌 보면 이전보다 더 많은 말씀을 여러분들이 듣고 있습니다. И сейчас, возможно, вы слышите Слово Божие гораздо больше, чем когда-то. 우리가 조금만 더 시간을 내고 집중하면 얼마든지 영적으로 하나님을 만나는 시간들을 가질 수 있습니다.
Если немножко больше уделить времени, чуть-чуть больше концентрации, тогда мы сможем, наверное, с Богом больше встречаться. 세상의 염려와 걱정에 너무 마음을 빼앗기지 마시고 Не нужно слишком увлекаться или поглощаться мирскими заботами, переживаниями. 어차피 이 땅에는 잠깐 머물다 가는 세상입니다. В любом случае, мир — это земля, это то место, где мы пребываем некоторое время, а потом мы все уходим. 우리의 영원한 소망은 그리스도 하나님의 나라에 있는 줄 믿습니다. Я верю, что наша вечная надежда во Христе, в Царстве Небесном. 그럼 마음이 조금 더 편해질 것입니다. И тогда сердце будет немножко спокойнее. 우리 주중에 이제 아침 기도의 말씀을 이렇게 유튜브에 올려드리고 있고 또 비블리아 스쿨을 이제 새롭게 이제 강의를 올려주고 있습니다. Утреннее богослужение, занятия библейской школы мы теперь выставляем в Ютубе. 여러분들 영적인 일에 관심을 가지시고 계속 잘 들으시길 바랍니다. Поэтому я вас призываю иметь больше интерес к духовным делам и слушать больше Слова 그리고 Божьего. 함께 기도하시기를 축복합니다. И благословляю, чтобы вы могли вместе молиться. 또 이게 성경학교를 통해서 여러분들이 더 말씀을 배우시고 Через библейскую школу я желаю, чтобы вы больше изучали Слово Божье 훈련되는 시간이 되기를 축복합니다. и имели для себя время воспитания. 저도 이제 화요일 아침마다 이게 말씀을 이렇게 전할 텐데요. По вторникам я буду передавать Слово Божье. 제가 이제 수요 예배 때마다 말씀을 강해했습니다. 말씀. По средам мы с вами разбирали определенную тему. 지난 3월 초까지 베드로 전서를 이렇게 말씀을 전하다가 И до начала марта, помните, это было первое послание Петра. 그 이후로 우리 수요 예배를 드리지 못했죠. И потом уже мы не могли собираться на богослужении. 이제 온라인으로 이렇게 말씀을 같이 나누고 강의하고 말씀을 전하려고 합니다. Но теперь я желаю через интернет онлайн передавать Слово Божие, делиться с вами Словом. 더 깊이 있게 말씀을 배우는 시간이 되길 바라고 Я желаю, чтобы это было ваше время глубокого изучения Библии, 말씀이 주는 소망을 발견하기를 축복합니다. чтобы для себя нашли ту надежду, которая сокрыта в Слове Божьем. 자, 오늘 베드로전서 이렇게 이야기를 나누도록 하겠습니다. И поэтому сегодня первое послание Петра. 잠깐 예전에 나누었던 것을 좀 이렇게 되돌아보고 Вспомним то, что мы до этого проходили, 이 베드로전서가 주는 그런 유익한 메시지를 또 살펴보도록 하겠습니다. и найдем для себя пользу из первого послания Петра. 베드로전서 1장 1절 말씀 보시면요. 1 Петра, 1 глава, 1 стих. 읽겠습니다. Прочитаем. Петр, апостол Иисуса Христа, пришельцам, рассеянным в Понте, Галатии, Каппадокии, Асии и Вифинии избранным. 베드로 사도가 그 당시 고난과 고통 가운데 있는 많은 교회들을 향하여 편지를 보냈습니다. Апостол Петр пишет письмо церквам, которые в то время испытывали большие страдания и гонения. 본도, 갈라디아, 갑바도기아, 아시아와 비두니아에 흩어진 나그네라고 표현하고 있습니다. Он говорит пришельцам, рассеянным в Понте, Галатии, Каппадокии, Асии и Вифинии. 여러 지역의 교회들을 이렇게 언급하면서 То есть это место, в которых стоят 여기 церкви. 보면 성도들을 향하여서 나그네라고 하는 표현을 쓰고 있습니다. И он называет тут верующих пришельцами. 이 표현이 참으로 마음에 와닿습니다. Вот это слово «пришельцы» или «странники» очень сильно касается сердца. 그 당시 많은 교회의 성도들은 많은 핍박과 고난과 환난의 어려움 가운데 있었습니다. Это было то время, когда верующие церкви испытывали сильные гонения, страдания и трудности. 그들이 맞이하는 세상은 И мир, с которым они в то время встретились, 내가 예수를 믿는다고 하면 붙잡혀서 감옥에 가든지 каков был этот мир? За веру в Иисуса Христа меня схватывали, бросали в тюрьму, 매맞고 избивали. 심지어 심한 경우에는 목숨을 빼앗겨가는 그러한 위기의 문제의 상황 가운데 있었습니다. И даже отнимали меня жизнь только за то, что я верил в Господа Иисуса. 베드로는 그 성도들 향하여 이렇게 편지를 쓰면서 Вот именно обращаясь к таким верующим, апостол Петр и говорит. 아마 하나님의 위로하심을 전하기를 원했을 것입니다. Но, возможно, он желал передать вот таким людям утешение Божие. 그리고 자신의 삶 또한 보았을 것입니다. И к тому же он, видимо, наблюдал за своей собственной жизнью. 하나님의 아들 예수 그리스도를 만났고 Я встретился с Сыном Божьим Иисусом Христом. 12 제자 가운데 한 사람이었고 Один из 12 учеников апостолов. 그가 그리스도와 함께 살면서 하나님의 아들 그리스도가 누군지 그는 만났다는 것입니다. Жил со Христом, видел Сына Божьего, имел с Ним такую личную встречу. 이제 그 그리스도가 십자가에 죽으시고 부활하시고
하늘로 올라가셨습니다. Этот Христос умер на кресте, воскрес и вознесся на небо. 그리고 남겨진 제자들과 성도들에게 말씀하셨죠. И Он говорит, обращаясь к ученикам, к верующим, которые остаются на земле. 내가 곧 다시 올 것이다. Вы знаете, я очень скоро приду во второй раз. 그 말은 너희들이 이 땅을 살아가면서 이 땅에 소망을 두지 말고 하늘에 소망을 두라는 말씀과도 같습니다. Это то же самое, что Господь говорит, вам не нужно надеяться на эту землю, живите надеждой о Царстве Небесном. 너무 힘들고 어려운 세상을 살아가는 그 그리스도인들에게 Христиане, которые живут в таком опасном, таком непростом мире, 우리는 나그네와 같은 사람들입니다. таким Петр, обращаясь, говорит, мы с вами пришельцы, мы странники на этой земле. 이것은 큰 위로가 됐다고 생각합니다. Я думаю, что для них это было огромное утешение. 여러분, 우리도 이 땅을 살아가면서 Мы с вами живем на такой же земле. 뭐 다 행복하고 건강하고 뭐 돈도 좀 물질도 많아지기를 원하고 다 이렇게 그런 것을 꿈꾸며 살아갑니다. Мы все мечтаем, хотим, чтобы у нас было немножко больше денег, немножко больше счастья и здоровья, наверное. 그러나 시간이 지나가면 이 모든 것들은 다 사라질 것들입니다. Но проходит время, и это все исчезнет. 하나님의 나라만이 영원하죠. Только Царство Божие будет вечно. 그리고 우리는 이 세상은 잠깐 머물다가는 그러한 곳과 같다는 것입니다. И мы с вами странники, которые живут на земле некоторое время, а потом все равно покидают ее. 나그네와 같다는 것입니다. Мы с вами как пришельцы. 지나가는 것이 이 세상의 삶인 것입니다. И поэтому жизнь этого мира – это проходящее. 그러니까 너무나도 거기에 애착을 두지 말고 Не нужно потом слишком к этому привязываться. 너무 힘들어하지 말고 Не нужно из этого так слишком сильно переживать. 너무 세상의 것들에 소망을 두지 말라는 것입니다. Не нужно слишком надеяться на вот это мирское. 우리가 갖고 싶어하는 것들은요 다 사라질 것들입니다. Все, что мы хотим иметь, когда-то все равно исчезнет. 그러나 죽음 이후에 새로운 세상. Но после смерти открывается новый мир. 여러분, 우리의 영은 죽지 않죠, 우리 영. Наш дух-то не умирает. 영원한 하나님의 나라 가운데 살아가는 것입니다. Он будет жить вечно в Царстве Божьем вместе с Богом. 그러면서 너희들은 나그네와 같다. Поэтому Петр говорит, вы как пришельцы. 그 고백에는 나 또한 나그네와 같습니다라는 고백입니다. Это исповедание о том, что я такой же пришелец, как и вы. 우리는 하나님의 나라를 향하여 가는 사람들과 같습니다. И мы те люди, которые двигаются в направлении Царства Божьего. 그리스도인들을 그렇게 표현하고 있습니다. Он так говорит о христианах. 우리 2장 5절의 말씀 보면 2 глава, 5 стих. 그리스도인들을 향하여 이렇게 표현합니다. Он говорит о христианах. «И сами, как живые камни, устрояйте себя дом духовный, священство святое, чтобы приносить духовные жертвы, благоприятные Богу Иисусом Христом». 우리 그리스도인들을 살아있는 돌이라고 표현하고 있습니다. Кто мы, христиане? Мы как живые камни. 그러니까 우리 한 사람 한 사람 우리를 부르셔서 То есть Он призвал каждого из нас в отдельности, 영적인 하나님의 집을 세우는 것이죠. чтобы мы строили духовный дом 그러니까 우리를 Божий. 부르신 목적은 То есть цель нашего 이 призыва. 땅에서 하나님의 교회를 이루라는 것입니다. На земле нам нужно создать Церковь Божию. 그를 위해서 우리 집사님도 부르셨고 Поэтому Он призывает диаконов, 우리 많은 성도님도 부르셨고 призывает многих братьев и 우리 сестер, 목사와 전도사 부르셨고 призывает пастора-проповедника, 함께 모여서 살아있는 돌이 되어서 чтобы собрались вместе и стали как живые камни все, 하나님의 집으로 지어지고 и созидались Дом Божий, 그리고 너희들의 삶을 통하여 신령한 제사를 드리라. чтобы через свою жизнь приносили духовные жертвы, сказано. 다시 말하면 영적인 예배를 드리는 거죠. 영적. То есть необходимо, чтобы у вас было духовное поклонение, 한 사람 한 사람이 거룩한 제사장이라는 것이죠. поскольку каждый из вас это святой священник. 거기에서 더 정확히 2장 9절에 보면 2 глава, 9 стих 놀라운 축복의 말씀입니다. дает нам такое удивительное благословение. 베드로전서 2장 9절의 말씀. 1 Петра 2:9. 우리 성도들은 누구인가? 그리스도인들은 누구인가? Кто такие христиане, эти верующие? 9절 말씀 보면 Стих 9. 함께 읽겠습니다. Прочитаем. «Но вы род избранный, царственное священство, народ святой, люди, взятые в удел, дабы возвещать совершенство, призвавшего вас из тьмы в чудный свой свет». Аминь. 아멘. 우리는 택함 받은 하나님의 축복의 백성이고 Мы избранный Богом благословенный народ. 왕과 같은 제사장들이고 Мы царственное священство. 거룩한 나라다. И мы святой народ. 그리고 우리가 하나님의 아름다운 일들을 선포하는 자들을 Для 선포. того, чтобы возвещать совершенство, призвавшего нас из тьмы. 우리가 이러한 모습으로 이 땅을 살아가야 된다는 것입니다. То есть необходимо иметь на земле вот такой образ жизни. 그리고 2장 11절에 보시면 2 глава, 11 стих. 이 보면 2장 11절에 다시 한번 얘기하죠. Он повторяет еще раз. 사랑하는 자들아 Возлюбленные,
Прошу вас, как 거민과 пришельцев и 나그네와 같이 странников, 너희를 удаляться от 원한다. плотских похотей, восстающих на душу. 여기도 보니까 이 땅을 거류하고 이 땅을 그냥 이렇게 지나가는 나그네와 같은 삶을 다시 한번 이야기하고 있죠. Вы как пришельцы и странники, которые были на этой земле некоторое время, а потом ушли из нее. 이 말은 다른 말로 표현하면 하늘에 소망을 둔 사람들이란 뜻입니다. То есть вы люди, которые имеют небесную надежду. 여러분 우리의 삶을 한번 돌아보시기 바랍니다. Поэтому я желаю, чтобы оглянулись на свою жизнь. 우리는 무엇 때문에 안타까워하고 힘들어하고 슬퍼하고 있는가? Из-за чего мы с вами печалимся, переживаем или мучаемся? 내가 이것이 하나님의 뜻을 이루지 못한 것에 대해 슬퍼하는 것인가? Есть ли печаль из-за того, что я не смог исполнить волю Божию? 아니면 세상의 것들에 대한 부족함과 아쉬움 때문에 내가 힘들어하고 슬퍼하는 Или 것인가? печаль, сожаление о том, что в этом мире я чего-то не имею или не получил? 우리가 하늘에 소망을 둔 자들이 된다면 Если мы имеем надежду на Царство Небесное, 이 땅에서는 부족하고 어려움이 있어도 то как бы ни было трудно, тяжело на этой земле, нужда, 이거 뭐 다 지나가겠지. но это же все проходящее. 나는 하나님 앞에 하나님의 품으로 다시 가는데 А я вернусь в объятия Божьи. 그러한 믿음으로 우리는 넉넉하게 모든 것들을 이길 수 있을 것입니다. Мы можем такой верой сполна все побеждать. 또 우리가 하늘에 소망을 두면 Когда мы также надеемся на небеса, 이 땅에 필요한 것들도 다 공급하실 줄 믿습니다. когда я верю, что Господь нас снабжает всем необходимым на этой земле. 혹시 내 삶 가운데 그러한 능력이 없을지라도 Пусть я даже не имею в жизни такой силы или способности, 교회를 통하여 но через церковь, 우리 성도들을 통하여 через братьев и сестер, 하나님이 필요한 것들을 공급하실 것입니다. Бог снабжает мне всем необходимым. 여러분 그렇게 믿음으로 살아가기를 축복합니다. Я желаю, чтобы вы жили такой верой. 이제 지난번에 3월 달에 제가 3장 7절까지 말씀을 나누는데 Мы с вами дошли до 3 главы 7 стиха. 이제 오늘은 3장 8절부터 이렇게 이야기를 좀 나눌 것입니다. И сегодня разберем 3 главу с 8 стиха. 그래서 우리 이 땅을 살아가는 그리스도인들에게 Христиане, которые живут на этой земле. 고난과 절망 가운데 있었던 그 당시 그리스도인들에게 Христиане того времени, которые находятся в гонениях, страданиях, трудностях. 베드로 사도는 하나님의 위로와 소망을 전하기 원했습니다. Апостол Петр желает передать утешение и Божью надежду. 이 말씀이 지금 오늘 코로나 비루스 가운데 힘들고 어려운 시대를 살아가는 저와 여러분들에게도 하나님의 위로와 소망이 될 줄 믿습니다. Я верю, что это Слово Божье для нас является надеждой, утешением и сегодня для тех, кто переживает коронавирус. 오늘 3장 8절 말씀 보겠습니다. 3 глава, стих 8. Наконец, будьте все единомысленны, сострадательны, братолюбивы, милосердны, дружелюбны, смиренномудрые. 나그네와 같은 그리스도인들이라고 이야기하면서 Он говорит, что христиане – это как пришельцы на земле. 그리스도인들이 이 땅을 살아가면서 갖춰야 할 여러 가지 덕목들에 대해서 이야기합니다. И при этом есть добродетели, которые необходимо христианам в себе иметь. 어떤 모습을 보면 삶의 자세, То есть какая-то жизненная позиция. 내가 어떠한 마음으로 살아가야 돼. Каким сердцем я должен жить на этой 우리 земле? 그리스도인들은 어떤 것을 추구하며 살아가야 되는가? К чему необходимо стремиться, если я христианин? 하늘에 소망을 둔 자들은 어떠한 모습이어야 되는가? Те, которые имеют небесную надежду, к чему они должны стремиться? 여러 가지를 이야기하면서 Здесь перечислены разные пункты. 3장 초반부에는 가정생활에서도 언급하고 В 있고 начале 3 главы он упоминает для нас семейную жизнь. 또 그리스도의 고난을 본받으라 이런 말씀도 했습니다. И он также говорил, чтобы мы подражали страданиям Христовым. 3장 8절 이하의 말씀 보면 А с 8 стиха 더 구체적인 모습에 대해서 우리에게 이야기하고 있습니다. уже описано более конкретно, что должно быть у нас как в образе. 여기 8절에 보니까 8 стих. 마지막으로 말한다. Наконец, говорю вам. 이 말은 내가 몇 가지 더 이야기하겠다. То есть, вы знаете, я же говорил все это время. 아니면 정말 중요한 말을 하겠다. Или хочу теперь говорить по-настоящему важные вещи. 그러면서 이렇게 이야기합니다. И он говорит, 너희가 다 마음을 같이 하라. будьте все единомысленные. 이 마음이 함께 하나가 된다는 것은요. То есть, имейте одно сердце. 어떠한 의미일까? Что это означает? 우리는 한 하나님, 하나의 그리스도, 하나의 성령을 섬기는 자들입니다. Мы те, которые служат одному Богу, одному Христу, одному Духу Святому. 근데 교회에 있는 모든 성도들은요. И все верующие, которые находятся в церкви, 자신의 경험도 다르고 у каждого есть свой опыт, 자신의 어떤 가치도 다르고 какие-то свои ценности, 또 어떤 성격도 다르고 свой какой-то 뭐 характер. 다 다른 그런 모습들을 가지고 И 있어요. мы все имеем такой разный 그래서 образ. 가장 힘든 것이 뭐냐면 И поэтому что самое трудное? 한 마음을 갖는 거죠. 한 마음. Это иметь одно сердце.
왜 우리가 하나 되지 못하는가? Почему мы не можем стать едиными? 그것은 다 자신이 아직 죽어지지 못했기 때문이죠. Почему? Потому что я сам до сих пор еще не умер. 뭐 교회라고 크게 볼 것도 없고 Не то, что вот в масштабе церкви рассматривать. 한 가정을 가져. Давайте хотя бы одну семью возьмем для примера. 남편과 아내가 어떻게 하나가 될 수 있는가? Как муж и жена могут стать едиными? 한 마음을 가질 수 있는가? Как они могут стать единомысленными? 그것은 자신이 옳다라고 생각하지 않고 Тогда нельзя думать, не нужно думать, я прав. 항상 그리스도에게 생각을 맞추는 거죠. Нужно всегда сфокусироваться на Христе. 우리 남편과 아내도 한 가정도 마찬가지입니다. Это муж и жена, это одна семья. 하나의 마음을 갖는다는 거 쉽지 않죠. Им быть единомысленными тоже трудно. 그러나 마음을 같이 하라고 하는 것은 Но Петр все равно говорит, будьте единомысленны. 생각을 같이 하라는 생각. То есть имейте одни мысли. 이것은 그리스도 안에서 함께 하나의 생각을 가지라는 의미입니다. Это означает, что вам нужно во Христе мыслить об одном и том же. 그러니까 함께 같은 가치를 가지고 살아가라는 것이죠. Живите поэтому одинаковыми ценностями. 뭐 특별히 우리는 하나님의 자녀로 부르심 받았으니까 Мы призваны детьми Божьими. 그리스도를 사랑하고 Любить Христа, 교회를 사랑하고 любить церковь, 함께 열심히 봉사하면서 вместе усердно служить. 함께 한 마음을 가지고 믿음의 가정을 이루어 가는 것이라고 생각하면 좋겠어요. И вместе созидать семью веры. Я думаю, что это единомыслие. 성경 곳곳에 보면 Когда мы читаем Библию, 사도 바울도 그렇고 например, апостол Павел, 너희가 마음을 같이 하라 이런 글들이 많이 기록되어 он 있어요. тоже часто призывает, будьте единомысленны, будьте единодушны. 우리를 성도로 부르셨다는 것은요. То есть он говорит так, обращаясь к верующим. 한 교회로 부르셨다는 것은 Он говорит, что он призвал нас в одну церковь. 우리가 하나의 마음을 가지고 하나님을 섬긴다는 것입니다. Это значит, что мы одним сердцем служим одному Богу. 하나 될 때 거기에 능력이 나타납니다. И когда мы едины, в этом и есть сила. 성부와 성자와 성령께서 함께 하나로 일하실 때 Как единый, когда работает и действует Отец, Сын, Дух Святой. 창세기로부터 요한계시록까지 그 모든 하나님의 계획과 뜻을 이루어 가셨다는 것이죠. То же самое, когда мы читаем от Бытия до Откровения, когда Бог работает вместе, 네. триединство, тогда совершается весь его план. 그 성부와 성자와 성령 하나님이 하나가 되셔서 일하셨습니다. Когда есть триединый Бог, Отец, Сын, Дух Святой. 여러분 오늘 우리 그리스도인들도 Когда мы говорим о себе как о христианах сегодня, 그리스도 안에서 하나가 되면 если мы во Христе едины, 우리는 하나님의 뜻을 이 땅에 이룰 수 있게 됩니다. тогда мы можем исполнять волю Божию на земле. 하나 되지 못하면 Но если мы не можем стать едиными, 거기에는 능력이 나타나지 않습니다. там сила и не проявляется. 그러므로 성도들을 향하여 이 편지를 쓰면서 Он пишет это письмо верующим, 너희가 그리스도 안에서 한 마음을 가져라. и он говорит, во Христе будьте все единомысленные. 로마서 12장 16절 말씀에도 보면 Римлянам 12 глава, стих 16. 로마서 12장 16절 말씀 К Римлянам 12 глава, стих 16. 같이 읽겠습니다. Прочитаем. «Будьте единомысленны между собою, не высокомудрствуйте, но последуйте смиренным, не мечтайте о себе». 마음을 같이 하라. Будьте единомысленны между собою. 고린도전서 1장 10절 말씀. 1 Коринфянам 1:10. 고린도전서 1장 10절의 말씀. 1 Коринфянам 1 глава, 10 стих. 함께 읽겠습니다. Прочитаем. «Умоляю вас, братья, именем Господа нашего Иисуса Христа, чтобы все вы говорили одно, и не было между вами разделений, но чтобы вы соединены были в одном духе и в одних мыслях». Аминь. 아멘. 빌립보서 2장 2절의 말씀에도 Филиппийцам 2:2. 빌립보서 2장 2절입니다. К Филиппийцам 2 глава, 2 стих. 읽겠습니다. Прочитаем. «То дополните мою радость, имейте одни мысли, имейте ту же любовь, будьте единодушны и единомысленны». 그리스도 안에서 한 생각을 품으라. 이것이 신앙생활에 있어서 되게 중요한 모습이라는 То 것이죠. есть иметь во Христе одинаковые мысли – это очень важно в жизни веры. 교회에 와서 어떤 자신의 생각과 자신의 경험을 고집하지 말고 Когда мы приходим в церковь, не нужно здесь настаивать на своих мыслях, на своем опыте. 내 생각이 옳다라고 주장하지 말고 Не нужно утверждать «я прав». 그건 부부 관계에서도 마찬가지입니다. То же самое между супругами, 다른 사람과의 관계도 в 마찬가지. отношениях с другим человеком. 그래 그리스도가 오르시지 그리스도. Христос прав. 오히려 서로 분쟁하고 다투는 것보다 Чем ссориться из-за этого, спорить? 그리스도 안에서 하나 되는 것이 가장 중요하다는 것이죠. Лучше считать, что самое важное – это быть во Христе едиными. 교회가
대부분 이렇게 영적으로 성숙하지 못하는 것은 Чаще всего не было духовного роста церкви. Почему? 뭐 그런 말을 많이 들어봅니다. Ну, часто мы это слышали. 왜 목사님은 제 편을 들어주지 않습니까? Почему пастор не встает на мою сторону? 목사님은 왜 제 생각에 올바르다고 생각하지 않습니까? Пастор, почему вы не думаете, что я прав? 왜 목사님은 나에게 동의해주지 않습니까? Почему вы меня не поддерживаете? 그러면서 상처받고 떠나간 사람들이 많이 있습니다. При этом многие получают рану от этого и покидают церковь. 여러분, 우리는 어떤 사람의 생각을 이렇게 얻으려고 하는 그런 사람들이 아닙니다. А мы не те люди, которые пытаются встать на сторону или защиту какого-то человека. 내 행위가 내 생각이 옳다고 의롭다고 증명하고 살아가는 것이 아닙니다. И мы не для того служим и живем, чтобы доказать свою правоту. 우리는 그리스도를 섬기는 사람들입니다. Но мы те, которые Христу служат. 저도 이 침게트 교회에서 이렇게 사역을 하면서 И служа в Шимкенской церкви, 항상 마음 가운데 기도하는 것이 있습니다. я всегда молюсь в своем сердце. 주님이 원하시는 것은 무엇입니까? Я говорю: Господь, а чего Ты вообще хочешь? 때론 저도 많이 실수하죠. Потому что часто я сам 제 ошибаюсь. 생각 있고 제 경험 У 있고 меня есть мои мысли, есть какой-то мой 그래, опыт. 사역은 이렇게 하는 거야. Я говорю: надо служить вот так будет. 뭐 그런 계획들을 세워가죠. И мы начинаем планировать. 근데 진짜 원하는 것은 무엇이? 주님이 원하시는 것은 А чего же Господь на самом деле хочет? 그것은 우리 모든 성도들이 하나의 마음을 갖는 것입니다. Он желает, чтобы все верующие имели одно сердце, 우리가 하나의 그런 비전을 가지고 имели одно видение, 하나님께서 원하시는 것 가운데 하나가 돼서 пребывали вместе в одном желании Бога. 하나님을 사랑하고 섬기고 예배하는 것일 것입니다. И любили Бога, служили Богу, поклонялись Богу. 우리 교회가 그러한 믿음이 되기를 축복합니다. Я желаю, чтобы в нашей церкви была такая 우리 вера. 모든 성도들이 그렇게 한 마음을 가지기를 축복합니다. И чтобы все верующие имели такое единомыслие. 그래서 베드로 사도도 성도들 향하여 그렇게 이야기합니다. Это обращение апостола Петра к верующим. 저희가 한 마음을 가지고 Будьте единомысленны. 두 번째는 А второе, 서로 동정을 하라. будьте все сострадательны. 서로 긍휼한 마음을 가져야 То есть 긍휼한. будьте друг к другу такие милостивые. 이것은 다른 사람의 마음을 이해하라는 것입니다. То есть вам необходимо понимать сердце другого человека. 대부분 사람들은 자기 기준이죠, 자기 기준. У каждого человека всегда есть свой стандарт. 대부분 다 판단자, 판단. И часто мы начинаем, что мы начинаем судить. 저거 옳지 않아. А вот это неправильно. 그러나 다시 이렇게 생각하는 것입니다. Но если подумать еще раз, 저 사람에게 그런 사정이 있었겠지. наверное, он так поступил, потому что у него были какие-то обстоятельства. 그럴 이유가 있었겠지. Ну, была же причина, что он так поступил. 그렇게 한번 생각하면 Если мы подумаем с этой стороны, 조금 이렇게 오해하지 않을 수 있습니다. будет меньше у нас заблуждений. 네. 근데 대부분 사람들 어떻게 해요? Но что делает большая часть людей? 판단 먼저. Судить начинают 왜 сходу. 저렇게 행동하지? Почему ты так 왜 поступаешь? 저렇게밖에 못하지? Ты что, только на это и способен? 그러나 동정이라고 하는 것은 А сострадательность 그 사람의 입장에서 이해하는 – 것입니다. это поставить себя на его место и так подумать. 내가 기준이 아니라 Не должен быть я стандартом. 저 사람이 저런 상황이 저런 사정이 있었겠지. Нужно просто с пониманием, у него были какие-то обстоятельства. 서로가 서로에 대해서 동정하라라고 하는 것입니다. Поэтому написано, будьте сострадательны друг к другу. 이해하라는 것입니다. 이해하라. То есть вам нужно понимание. 그리고 세 번째는 Третье, 여기 8절에 보니까 형제를 사랑하라라고. братолюбивые. 사랑은 최고의 가치요 덕이죠. То есть любовь – это наивысшая, первая ценность. 예수님도 그 모든 이 율법, 구약에 나와 있는 모든 그 율법의 말씀을 이렇게 정리하셨죠. Иисус тоже дает такое резюме о том, что было вообще в законах Ветхого 두 가지로 Завета. 말씀하셨죠. И он говорит только о двух пунктах. 내 목숨을 다하고 뜻을 다하여 내 하나님을 사랑하라. Возлюби Господа Бога всем сердцем, всей душой, всей разумением, всей крепостью своею. 그리고 두 번째는 내 이웃을 내 몸같이 사랑하라. И вторая заповедь, которая равна первой, это люби ближнего, как ты себя любишь. 이것이 온 율법과 선지자의 뜻을 이루는 것이다. И в этом весь закон и все пророки, говорит он. 우리들도 마찬가지입니다. Это касается каждого из нас. 내가 이렇게 진짜 그리스도 안에서 살아가는가? Живу ли я вообще по-настоящему во Христе? 내가 그리스도의 뜻 가운데 사는가? Живу ли я вообще по воле Христа? 단순히 점검할 수 있습니다. Очень просто это проверить о себе. 내 이 행동이 하나님을 사랑하는 것인가? Вот эти мои поступки говорят ли о том, что я люблю Бога? 이 생각이 하나님을 사랑하는 걸까? Вот эти мысли мои говорят о том, что я люблю 이 Бога? 말이 하나님을 사랑하는 건가? Те слова, которые говорю, говорят о том, что я люблю Бога? 그리고 이 행동이 이웃을 사랑하는 것인가? Говорят ли мои поступки о том, что я люблю ближнего? 이 말이 이웃을 사랑하는 것인가? Говорят ли мои слова о том, что я люблю своего ближнего?
모세를 통하여 십계명을 주셨다면 Если через Моисея Бог дал 10 заповедей, 주님은 더 쉽게 말씀하세요. Господь говорит гораздо проще. 하나님 사랑하냐? Любишь ли ты Бога? 내 이웃을 사랑하는 것. Любишь ли ближнего своего? 이 두 가지만 늘 마음 가운데 생각할지라도 Если хотя бы эти 2 пункта мы будем всегда помнить в своем сердце, 우리는 하나님의 뜻에 더 합당한 삶을 살아갈 수 мы 있어요. уже живем более достойной жизнью, которая достойна воли Божьей. 베드로는 형제를 사랑하라라고 이야기합니다. Поэтому Петр призывает: будьте братолюбивые. 그렇게 권면하고 있습니다. Это увещание. 네 번째는 4, 불쌍히 여기다. милосердный. 이거는 그렇죠. 자비와 긍휼이죠. 긍휼. Милосердие или милость. 자비로운 마음을 가지고 Имейте милосердие. 상대방이 부족하고 연약한 모습이 있을지라도 Когда вы видите, что у человека какие-то недостатки, слабости, 그들을 무시하거나 배척하지 말라는 거죠. не нужно игнорировать, не нужно изгонять. 불쌍히 여기는 마음을 가지고 Имейте сострадательность. 서로가 서로를 향하여 용서하고 용납하는 것입니다. Имейте милосердие, умейте друг друга прощать и принимать. 이 자비로운 것에 대해서, 자비로운 마음을 가지라는 것에 대해서 Милосердие. 에베소서 4장 32절에도 이렇게 표현하고 있습니다. К Ефесянам 4:2 сказано то же самое. 에베소서 4장 К Ефесянам 4 глава, 여러분들도 집에서 32 стих. 성경을 이렇게 찾아가면서 읽으시기를 축복합니다. Я призываю, чтобы братья и сестры, которые принимают участие в богослужении, открывали свои Библии и тоже читали с нами. 자, 에베소서 4장 32절 말씀 И сейчас к Ефесянам 4:32 같이 읽겠습니다. прочитаем. 서로 Но будьте 친절하게 друг к другу добры, сострадательны, прощайте друг друга, как и Бог во Христе простил вас. Аминь. 우리가 다른 사람을 어떻게 이해할 수 있고 용서할 수 있겠습니까? Как мы можем понимать другого человека или простить его? 사도 바울은 이것을 기억하라는 것이죠. Апостол Павел говорит: помните следующее. 하나님이 그리스도 안에서 너희를 용서하신 것과 같이. Что нужно помнить? Как Бог во Христе простил меня. 여러분, 용서는 내가 하는 것이 아닙니다. На самом деле вы должны понимать, что не я 이 прощаю. 불쌍히 여기고 사람들을 이렇게 이해할 수 있는 것은요, Сострадательность, понимать другого человека. 우리 자신이 할 수 없습니다. На самом деле мы на это не способны. 우리 그렇게 도덕적으로 뛰어난 사람들이 아닙니다. Мы не такие сами нравственные люди. 뭐 나는 괜찮은 사람이야 라고 이렇게 자랑할 만한 그러한 성품이 되지도 않습니다. У нас нет такого натуры или характера, чтобы сказать: а вот я нормальный человек. 그거는 우리 의지로 하는 것이 아니라 Это же не силы нашей воли получается. 우리 이것을 기억하라는 것입니다. Поэтому нужно помнить одно. 하나님도 나의 죄를 용서하셨지. Если Бог простил мои грехи, 주기도문의 기도의 내용과 как 같이 мы это постоянно исповедуем в молитве Господней, 네. 하나님이 우리의 죄를 용서하신 것 같이 и как Он простил мои грехи, 우리도 다른 사람의 죄를 용서할 수 있어야 돼요. так нужно уметь нам прощать грехи другого 결국 우리 человека. 안에 은혜가 있다면 То есть в итоге, если у нас есть благодать, 다른 사람을 품을 수 있을 것입니다. тогда мы способны принимать другого человека. 판단하지 말고 Мы не судим, 내 기준으로 생각하지 말고 не думаем с позиции своих стандартов, 주님이 나를 용서하신 것처럼 но мы говорим: как Господь меня простил, 나도 자비로운 마음을 가지고 также я буду иметь сострадательность, 불쌍히 여기고 милосердие 서로 용서해야 되겠다. и буду прощать. Как сказано, прощайте друг друга. 그러한 믿음의 사람이 되기를 축복합니다. Благословляю, чтобы стали мы такими людьми веры. 자, 우리 베드로전 3장 8절 보면 Вернемся к 1 Петра 3:8. 또 겸손하라라고 이야기합니다. И далее он говорит: смиренно мудрые. 여기 이 겸손하다라고 하는 뜻은요, Смирение. 어떤 다른 본문에 보면 이 친절하게 행하라라는 뜻으로도 이렇게 이해합니다. 친절한. В другом тексте это написано: будьте как добродушные. 겸손함과 친절함은 이게 같은 가까운 그런 단어라는 것입니다. То есть смирение и добродушие — это такие близкие по смыслу слова. 뭐 이 겸손이라는 게 참 쉽지 않죠. На самом деле смирение — это так трудно. 네. 어디까지가 겸손일까? Вот до каких пор называется это смирением? 뭐 이렇게 흔히 말해서 뭐 나를 드러내지 않는 것. Себя не 네. показать. 근데 어떤 경우에 또 너무 그렇게 겸손하다 하면 이것도 지나친 겸손이 되면 А когда говорят смирение, то становишься чересчур смиренным. 그것도 자기의 의로움이 될 수도 있고 Уже впадаешь в 나는 самоправедность. 겸손한 사람이 돼야 돼. А вот какой я смиренный, смотрите на меня. 이것도 율법이죠. Это тоже закон уже. 중요한 것은 항상 우리가 내가 그리스도 안에서 행하는가. Нужно всегда спрашивать для себя: поступаю ли вообще во Христе? 뭐 누가 날 칭찬해도 Кто-то меня похвалил. 주님이 영광 받으시죠. Это же слава для Господа.
이러한 마음을 가지고 사는 것이 겸손이겠죠. Нужно так принимать это будет, наверное, смирение. 그리고 내가 무언가 이렇게 일을 해서 이렇게 뭔가 이렇게 성취했을 때, А вот я что-то сделал, чего-то добился. 이거 내가 했어. А вы знаете, это я сам сделал. 뭐 자신감일 수도 있지만, Я в этом уверен. 그러나 마음 깊은 곳에 하나님 감사합니다. А в глубине сердца все равно нужно говорить: Бог, спасибо тебе за это. 부족한 나를 통하여서 Через меня такого несовершенного 하나님이 이루셨습니다. ты это совершил. 그리고 하나님께 감사할 수 있는. Нужно уметь благодарить Бога. 다른 사람 칭찬할 때 Другие меня хвалят. 너무 또 아니에요, 아닙니다. Нельзя быть таким чересчур скромным. Ой, да что вы, это не я, там не хвалите меня. 뭐 지나치게 겸손을 떠는 것이 아니라 Чересчур смирение тоже не то. 마음속에 주님께 감사. Нужно просто в сердце благодарить Господа. 누가 칭찬했을 때, 네, 감사합니다. Пусть хвалят, скажите спасибо за 아유, похвалу. 감사합니다. 그래서 마음으로는 А сердце при этом: 주님이 영광 받으십시오. Господь, ты прими славу, это твоя похвала. 그것이 진정한 겸손일 것입니다. Это истинное смирение. 우리가 이러한 겸손한 사람들이 되기를 축복합니다. Поэтому благословляю, чтобы стали вот такими смиренно мудрыми. 9절 말씀에 가면 9 стих. 또 이것을 분명히 이야기하죠. Он тоже говорит там так четко, определенно. 함께 읽겠습니다. Прочитаем. Не воздавайте злом за зло или ругательством за ругательство. Напротив, благословляйте, зная, что вы к тому призваны, чтобы наследовать благословение. Аминь. 어렵죠. Трудно, да? 누가 나에게 악을 행한다면 Если кто-то мне сделал зло, 우리 인간의 본성은 어때요? в чем наша человеческая природа? 누가 나를 한 대 치면 Если меня ударили, 나도 한 대 쳐야죠. значит, я должен дать сдачу. 누가 나에게 욕을 하면 Меня обругали, 나도 욕을 해야죠. я должен также его обругать. 그게 일반적인 모습이라는 거죠. Это вообще вот жизнь обычного человека. 뭐 그것도 그렇게 나쁘다고 생각하지 않습니다. И вроде это не так плохо, 저 사람이 욕했으니까 나도 욕해주고. но он же меня обругал, почему я должен молчать? 뭐 같은 거 아니냐 서로. Мы же одинаковые люди, у нас равные 사람들은 права. 손해 보고 사는 것을 싫어합니다. Я не хочу, чтобы это мне было в ущерб. 그러나 이 뒤에 보면 중요한 말씀이 있죠. А далее он что говорит? Важные слова. 복이 뭐냐? 복. Вы знаете вообще, что такое благословение? 복은요 나눠주고 빌어주는 사람들에게 찾아오는 것이. Благословение приходит тем, кто раздает, кто отдает. 남에게 욕을 하면 욕이 돌아옵니다. Если вы кого-то ругаете, это к вам же 남을 вернется. 저주하면 그 저주가 나에게로 돌아옵니다. Если вы кого-то проклинаете, это проклятие к вам вернется. 무엇이든지 심든지 그대로 거둔다고 말씀드립니다. Это закон сеяния и жатвы. 그래서 우리 그리스도인들은 오히려 복을 빌어주는 사람들이 되라라고 말씀합니다. Поэтому сказано, чтобы наоборот мы, христиане, благословляли. 뭐 이것도 쉽게 되는 부분은 아닙니다. Но это тоже, конечно, не такой простой вопрос, 그러나 이렇게 훈련될 때까지 но нужно себя вот так воспитывать. 우리는 그것을 지속적으로 훈련되고 생각해야 될 것입니다. Нужно в этом себя постоянно тренировать, нужно об этом постоянно размышлять. 베드로는 심지어 너희가 이러한 삶을 살기 위해서 부르심 받았다고 이야기합니다. И Петр говорит даже больше. Вы знаете, что вы для такой жизни на самом деле 한 призваны. 가지 기억하라는 것입니다. Поэтому запомните для себя. 그것이 오히려 너희들에게 복을 이어가게 축복의 역사가 충만하게 나타난 삶이 될 것이라고 이야기합니다. Вот такая жизнь вам принесет наследство благословения. 그것은 궁극적으로 영광스러운 천국과 영생의 복일 것입니다. В итоге это благословение славного Царства Небесного и вечной жизни. 우리가 왜 욕을 받고 또 사람들에게 비난을 받아도 복을 빌어줄 수 있는가? Почему, когда нас ругают, унижают или оскорбляют, мы можем благословлять этих людей? 그것은 우리 안에 있는 하나님의 사랑이 더 크기 때문인 것입니다. Потому что у нас есть любовь Божия, которая больше этой брани, там, оскорбления или чего-то еще. 모든 것을 넉넉히 이길 수 있을 만큼 그 은혜가 우리 가운데 있기 때문인 것입니다. То есть есть та благодать, которая больше всего это позволяет мне это сполна все побеждать. 하나님의 은혜로 충만하다면 Поэтому если мы переполнены Божьей благодатью, 우리는 다른 사람을 향하여 복을 빌어줄 수 있을 것입니다. мы можем благословлять другого человека. 그게 진짜 복된 사람이라는 거예요. Вот это по-настоящему благословенный человек. 우리 모든 성도들이 이러한 삶이 되기를 축복합니다. Благословляю, чтобы все верующие имели вот такое благословение в жизни. 9절 말씀 한 번 더 읽겠습니다. Перечитаем 9 стих. 악을 Не 하고 воздавайте злом 욕을 за 욕으로 зло 갚지 или 말고 ругательством за 도리어 복을 ругательство. 빌어주라. 이를 Напротив, 너희가 благословляйте, 이는 зная, 복을 что вы к тому 이어받게 하려 призваны, 함이라. чтобы наследовать благословение. 아멘. 우리는 하나님의 복을 받은 사람인 줄 믿습니다. Я верю, что мы те, которые получили Божье благословение, 그 복을
다른 사람에게 나누어 주는 사람들인 줄 믿습니다. что мы те, которые раздают другим, это благословение. 우리에겐 하나님의 구원의 복이 있고 У нас есть благословение спасения, 영원한 천국의 복이 있고 благословение вечного Царства 또 Небесного, 하늘에 대한 소망이 있는 사람인 줄 и 믿습니다. также небесная надежда. 오늘 우리가 이러한 모습으로 살아가기를 축복합니다. Благословляю, чтобы мы жили в таком образе жизни. 자, 우리 기도하겠습니다. Будем молиться. 자, 우리 10시까지 한 10분 정도 기도하시고 До 10 часов у нас минут 10. 또 개인적으로 여러분들은 더 많은 시간 집에서 각자 또 기도하시기를 축복합니다. Но я желаю, чтобы могли все братья и сестры у себя дома молиться гораздо больше. 자, 우리 말씀을 생각하면서 Вспоминая Слово, 하나님 나그네와 같은 인생을 살아가면서 Господь, мы живем как странники, 이 땅에 소망을 두고 사는 것이 아니라 но помоги на эту землю нам не надеяться, 하나님의 나라를 바라보고 살게 도와주시고 а жить, взирая на Царство Небесное. 하나님께서 우리를 하나님의 자녀로 구원하셨고 Ты нас спас и сделал детьми Божьими. 하나님의 그런 복을 받은 자로서 우리를 부르셨는데 Ты призвал нас как благословенных людей. 우리가 늘 한 마음을 품고 살게 도와주시고 Помоги нам иметь единомыслие тогда, 다른 사람들을 이해하게 하시고 другого человека понимать. 사랑하게 하시고 Помоги любить, 또 불쌍히 여기고 быть сострадательными, 겸손함으로 살게 하시고 быть смиренными 다른 사람에게 복을 나누어주는 그런 사람들 살게 도와주시옵소서. и жить так, чтобы другим раздавать 우리 благословение. 가정을 지켜주시고 Позаботься о наших 우리 семьях, 직장과 사업장 가운데 은혜를 주시고 дай благодать работе и бизнесу, 우리들 승리한 삶 살게 и 도와주시옵소서. помоги нам всегда побеждать. 우리 한 10분 동안 뜨겁게 Будем 기도합니다. горячо молиться минут 10. 야스포 Господь, Господь, 야스포 Господь, 야스포 Господь, благодарим Тебя за Твое живое Слово. 영광의 주님을 찬양. Благодарим Тебя, Господь, за Твое живое Слово, ибо Ты говоришь, что мы странники, пришельцы на этой земле, возлюбленные странники, пришельцы на этой земле. Прошу вас, как пришельцев и странников, удаляться от плотских похотей, восстающих на душу. 믿음으로 기도합니다. 주여 우리들 삶 Благодарю, что 가운데 называешь возлюбленным чадом Божьим. 하나님 Возлюбленные, 함께 прошу вас, 역사하시고 как 하나님 странников и 나그네와 пришельцев. 같은 Отец, благодарю за то, что 우리들의 называешь 삶을 통하여 возлюбленными детьми. 하나님 이 땅에 소망을 두는 것이 За 아니라 то, что мы Твои 하나님의 возлюбленные 나라와 дети. 하나님의 영광과 Возлюбленные, 주여 благодарю, 하나님의 что 나라에 мы 소망을 두게 возлюблены Тобой, 하시고 믿음으로 Господь. 승리할 수 За 있도록 то, что мы 은혜를 Тобой 도와주옵소서. искуплены, Тобой спасены, Отец. 오, Благодарю, 주님, что мы 믿음으로 призваны 기도합니다. тому, чтобы наследовать 주여, благословение, а не 우리가 проклятие. Чтобы наследовать 하나님, 우리가 благословение, а 마음을 не проклятие или 하나님 한 гнев. 마음을 품고 하나님 사랑하기를 축복합니다. Помоги для этого, Господь, 하나님을 быть 사랑하며 единомысленными, 이웃을 사랑하며 сострадательными, милосердными, 하나님 우리가 дружелюбными, 믿음으로 헤어지기를 братолюбивыми, 축복합니다. смиренномудрыми. 공정하며 이해할 수 있도록 도와주시고 Господь, помоги иметь 나의 эти 기준이 아닌 качества, 그리스도를 которые 기준으로 угодны 삼아서 살게 Тебе. 도와주시고 Ибо Ты говоришь, что весь закон и пророки в одном. Возлюби Господа Бога Твоего и возлюби ближнего Твоего, как самого 복을 себя. 빌어주는 그러한 넉넉한 Господи, как 복의 это 사람들이 되게 трудно, 도와주옵소서. как это 오 трудно, Господь. 성령이여 Мы 성령이여 просим, Отец, помоги нам. 오 성령이여 Помоги нам, Господь, в 성령이여 этом. 성령이여 하나님 Помоги, Господь, 우리가 в том, чтобы 믿음으로 быть единомысленными и единодушными, 하나님 우리 믿음을 быть 지키게 하시고 сострадательными, не 하나님 судить 하나님의 никого, не 성령께서 우리 осуждать, 마음 не 가운데 обвинять, 하나님 함께 и даже, 역사하시고 наверное, не 인도하여 обличать, Господь, но просто молиться друг за 오 друга. 주의 성령이여 성령이여 Сострадательностью, с 성령이여 милосердием, 하나님 우리가 со 믿음으로 승리하게 смиренно-мудрым 도와주시고 молиться друг за друга, Господь. 하나님의 교회 가운데 Ибо Ты сам 하나님 все 우리 знаешь, и Ты 부르셨고 сам все 하나님 совершаешь в свое 영적으로 время. 하나님 믿음으로 나아갈 수 있도록 Как бы ни было тяжело, 오 трудно, 성령이여 Господь, 성령이여 какие бы 성령이여 ни были скорби, О, гонения, 주의 трудности, 성령이여, проблемы, 성령이여, отчаяния, помоги, 하나님 Господь, не 내가 унывать, 믿음을 помоги 가지고 이 땅을 молиться, 살게 도와주시고 веря в то, что Ты 하나님, Бог, который 지금도 совершает 필요하지 все ко благу нашему. Все в Твоих 주여 руках, 고난과 Господь, 핍박과 все в 어려움을 Твоей 두려워하지 власти. 않는 주여 믿음의 사람들이 И Ты 되게 один, 도와주시고 Господь, над всем управляешь, над 하나님을 всем 더욱더 뜨겁게 владычествуешь. 만나고 섬기게 И 도와주시고 только Ты один единый 하나님의 Бог, 영으로 충만하게 Бог 도와주시고 верный, Бог истинный, 주여 Бог 말씀과 성령으로 милостивый. 충만하게 되어지기를 Помоги 원합니다 с верой в это, Господь, 하나님 우리가 просто 함께 믿음으로 молиться. 기도합니다 오 Веря Тебе, 성령이여 Твоему Слову, 성령이여 Отец. 성령이여 Доверяя 오 Тебе, 주의 помоги 성령이여 просто 성령이여 молиться. 성령이여 우리 Не 모든 торопясь, 성도들의 без 믿음을 всякой спешки и 지켜주시고 суеты, без всякого 하나님 переживания 영안에서 молиться. 승리할 수 있도록 하나님 은혜를 Вот Ты 더하여 говоришь сам в 주시옵소서 сегодняшнем слове. 하나님 이 시간 믿음으로 Не 기도합니다 заботьтесь ни о чем. 하나님 Не 영적으로 늘 승리할 заботьтесь, 수 ни 있도록 о чем не 은혜를 заботьтесь. 하나님 하나님의 은혜 Но 가운데 всегда, 하나님 믿음으로 всегда 승리케 везде 하여 молитвы и 주시옵소서 прошений, 오 с 성령이여 благодарением 성령이여 открывайте свои желания перед Богом. 주여 믿음을 가지고 Чтобы мир 승리케 Божий, 하여 который 주시옵소서 превышал всякого 하나님 ума, 말씀의 가운데 승리하게 соблюл 도와주시옵소서 сердце мое, помышление мое во Христе Иисусе. 하나님 영안에서 승리하게 도와주시고
Всегда 하나님 иметь 늘 в этот 말씀해 주는 совершенный 소망 Божий мир, 가운데 Господь. 나아가게 도와주시옵소서. Всегда хранить себя этот мир, не 하나님, лишиться 우리를 его, Господь, не потерять 흩어진 его. 나그네와 같이 부르셨소. Ибо этот мир 하나님 나라를 Божий 향하여 превыше 가는 믿음의 всякого 사람들로 ума. 세우셨고 하나님 우리를 Мир Божий, 산돌과 который 같이 превыше 신령한 всякого 집으로 ума. 이어지고 세워지며 Самый 하나님의 лучший, 교회를 самый 건축하는 자들로 совершенный мир 하나님 Божий. 우리를 통하여 Самый 신령한 полноценный 예배 мир 드리는 Божий, 자들로서 который превыше всякого 하나님 ума. 신령한 제사를 드리는 자들로서 Пусть Он всегда соблюдет сердце мое, помышление мое во Христе 하나님 우리를 택한 Иисусе. 족속이요 От 왕같은 всякого 세상이 переживания, 되었으며 заботы, 거룩한 тревоги, 나라가 страха. 되었으며 그의 От всего 소유받은 백성이 ненужного, пусть 되었으며 Твой мир Божий 우리를 хранит, 하나님의 Господь, 덕을 мои 선전하는 помышления, мое 하나님의 сердце. 축복된 자들로 우리를 부르셨습니다. Ибо Твой 하나님 мир 우리가 превыше 거류민과 всякого 나그네와 ума. 같이 이 땅을 И 살아가지만 превосходит всякий ум 하나님, 우리가 이 человеческий, 세상을 всякое 살아가지만 понимание. 아버지 하나님의 주님 И 하늘의 мир 소망을 Божий, 주셔서 который превыше всякого 하나님들 믿음으로 ума. 살게 하시고 Превыше 우리 всякого 팬들이 더 ума. 넉넉하게 Твой мир Божий, 하나님의 Господь, лучше 믿음으로 любого 살게 благословения, 도와주시옵소서. любого подарка. 오 Мир 성령이여 Божий, 성령이여 совершенный мир Божий, Господь. 오 Твой 성령이여 совершенный 성령이여 Божий мир, Твой полноценный мир 오 Божий. 성령이여 성령이여 Господь, желаю, чтобы Он всегда пребывал во мне. Пребывал всегда в моей жизни, в моей семье, в служении, во всех делах. Чтобы не 모든 терять 연약한 Твой 것들을 мир 주님 Божий, не 치료하여 лишаться его. 하나님의 영으로 치료하시옵소서. Чтобы никто, ничто не мог 하나님의 영으로 украсть 치료하시옵소서. или нарушить этот мир Божий, 오 Господь. 성령이여 성령이여 Помоги 성령이여 для этого не 하나님 заботиться. 성령이여 성령이여 Не заботиться, ни о чем 하나님 никогда не 치료하시고 заботиться. 함께 역사하시옵소서. Но всегда, 하나님의 영으로 함께 하시고 всегда во всем 하나님 우리 молитве, 모든 прошении 성도들 с 가운데 благодарением. 모든 질병과 저주와 Всегда 절망이 с 떠나게 благодарностью 하시고 открывать 하나님의 тебе 놀라운 свои 승리 역사가 желания. 나타나게 도와주옵소서. Ибо 하나님 из-за того, 우리가 что я 주님 буду заботиться, 베드로의 не 권면과 переживать, 같이 ничего не 하나님 우리가 이 изменится, 땅을 Господь. 살아가며 하나님 Ничего 참된 не 그리스도인의 станет лучше, 모습으로 ничего не 하나님 믿음으로 изменится. 살게 도와주시고 Помоги не 하나님의 영광과 заботиться, 같이 ни 나타나게 о чем 도와주시옵소서. никогда не заботиться, 마음을 но 같이하여 просто всегда 아멘. молитвы 아버지 하나님 и 주님 прошение с 동정하며 благодарностью 사람들을 открывать 이해하며 свои мысли, свои 아멘. желания перед Тобою, 형제를 사랑하며 чтобы Твой 아멘. совершенный Божий 형제를 мир 불쌍히 여기며 мог всегда сохранить мое 아멘. сердце, мои 형제를 помыслы 향하여 во 또한 Христе Иисусе. 겸손하여 아멘. 하나님 Божий 마음 совершенный 가운데 мир. 하나님께 영을 돌리게 하시고 Ибо Ты сказал, 하나님의 도우심에 감사할 수 있도록 은혜를 мир 더하여 оставляю 주시옵소서. вам, мир мой 악을 даю 악으로 вам. 갚지 아니하며 Не так, как мир 아멘. дает, я 욕을 даю 욕으로 вам. 갚지 아니하며 Да не смущается сердце 도리어 ваше, 복을 да не 빌어주게 устрашается. 도와주시옵소서. 아멘. Хочу 이를 위하여 сохранить 부르심 Твой мир 받았음을 Божий, 믿습니다. Господь. Хочу не 주여 терять 우리 его. 안에 있는 복이 Хочу никогда не 충만하게 лишиться Твоего 복의 Божьего 역사가 мира. 끊어지지 Хочу, чтобы 않도록 всегда Твой 하나님 мир 함께하게 пребывал во мне, 도와주옵소서. Господь. 오 Пребывал вокруг 성령이여 меня, в моей 성령이여 семье, во всем и 복을 всегда. 이어받게 도와주시옵소서. 하나님의 Какие бы ни 복이 были 충만하게 трудности, 충만하게 Какие бы ни были 흘러가게 도와주시옵소서. страдания, отчаяния, 오, не терять 주님 мира 믿음으로 Божьего, 기도합니다. не лишиться 오, мира 할렐루야, Божьего, 라바이, Господь. 샤라바이, 리비아, 라바라바이, Сохранить 샤라바이. всегда себе мир Божий, 오, 누스비아 또이, ибо 누스비아 мир 또이, Божий 누스비아. превыше всякого ума, 오, 야라바이, 샤라바이, 리에라, выше, 야라바라바이. превыше всякого ума. 오, 이레비아, 라바라바이, Мир 샤라바이, Божий, 리비아, который 라바라바이, превыше 샤리비아. всякого ума. 오, 이레비아, Твой 라바라바이, мир 샤라바이, превыше, 리비아, Твой мир 라바라바이, лучше, 샤라바이, Господь, 리비아, 라바라바이. превосходнее. 오, 이레비아, 라바라바이, Помоги 샤라바이, 리비아, сохранить его в 라바라바이, себе. 샤라바이, 리비아, 라바라바이. Помоги хранить себе мир 성령이여, Божий. 성령이여, 성령이여. Господь, Ты говоришь для этого О, больше всего Иисус хранимого, Святой, храни Иисус сердце Святой, Твое, потому что из 하나님 него 영 источники 안에서 жизни. 승리하고 주여 영 안에서 Господь, 승리하게 помоги стоять в Твоем 도와주시고 주여 Слове. 영 안에서 승리하게 하시고 영 Благослови, чтобы 안에서 всегда 승리하게 Твое 도와주시고 Слово наполняло О, мою жизнь, 주님의 мои 영광과 мысли, 능력을 мое 함께 сердце и уста, 오 주님 чтобы 말씀 избавиться от 가운데 всякой 승리하게 тревоги, страха, 주여 переживаний. 말씀의 능력 가운데 Ибо 승리하게 Ты сказал, не заботься 하나님 ни о 주님의 чем, 놀라운 не 승리의 заботься. 역사가 우리 가운데 Но 나타나게 всегда 하시고 открывай 보여주게 свои 하시고 желания с 주여 благодарностью 말씀해 Бога. 주는 소망 가운데 Я прошу 나아가게 Твой драгоценный 도와주시옵소서 мой, очисти, 하나님 우리 покройся, 나그네와 защити, 같이 чтобы в это непростое время нам не заботиться, не бояться, не беспокоиться, 하나님 не 우리가 이 땅에서 тревожиться, 거룩한 예배를 드리는 자들로서 Но, уповая на 우리를 Тебя, 부르시고 세우셨음을 감사합니다. открывать молитвы, прошения с 거룩하신 благодарностью свои 족속이요 왕 желания, 같은 제사장이 되었으며 свои 거룩한 나라가 тревоги перед 되었으며 Тобой. 하나님의 소유가 된 백성으로서 Ибо только у Тебя, Господь, ответ на все вопросы. У Тебя решение всех проблем. 누리는 자들로서 У 살게 Тебя все 도와주시고 пути выхода из 하나님의 любой 놀라운 생명의 ситуации, из любой 역사가 우리 가운데 проблемы. 나타나게 И 도와주옵소서. только Ты один знаешь 오 все. 주님의 영광과 능력을 함께 Ты, 역사하시고 Господь, сердцеведец, 하나님 только 우리가 이 Ты 땅을 Бог 살아가며 всезнающий. 하늘의 소망을 둔 자들로서 하나님의 놀라운 복을 누리는 자들로서 하나님 넉넉하게 살게 도와주시옵소서. 우리의 모든 환경과 우리의 모든 주변 어려울지라도 하나님 우리가 하나님의 나라를 바라보고 двигаться за 걷게 도와주시고 Тобой, 하나님이 주신 놀라운 소망 가운데 служить дальше, 승리하게 Господь, на том месте, где мы 도와주시옵소서. находимся. 감사하며 주 예수님의 이름으로 Благодарим Тебя. 기도드립니다. 아멘. 제가 여러분을 기도하겠습니다. Я помолюсь за вас. 각자의 자리에서 마음에 문제와 어려움이 있으면
가슴에 손을 얹어주시고 Если вы имеете проблемы, положите руки на грудь, 또 아프신 분은 아픈 곳에 а кто болен, на больное место. 믿음으로 손을 얹으시기 바랍니다. Верой возлагайте руки. 여러분을 위해서 기도하겠습니다. Я буду молиться за вас. 사랑의 주님 감사합니다. Господь, мы благодарим Тебя. 우리를 하나님의 자녀로서 부르셨고 Ты нас призвал детьми Божьими, 이 땅을 나그네와 같이 살아가지만 и мы живем на земле как странники. 우리에게 영원한 천국에 대한 소망을 주심을 Но 감사드립니다. Ты дал нам надежду вечного Царства Небесного, благодарим Тебя. 우리가 이 땅을 살아갈 만한 문제 어려움이 있고 Мы живем на земле, у нас так много проблем и трудностей, 많은 것들이 부족할지라도 и нам многого не хватает. 하나님 우리가 이 땅에 소망을 두는 것이 아니라 Но на эту землю, Господь, мы не надеемся. 하나님의 나라에 소망을 둘 때 Мы надеемся на Царство Небесное. 우리는 모든 것에 넉넉히 이기고 승리하게 될 И 것입니다. тогда мы сполна все побеждаем. 주님 또 이 땅에 필요한 것들도 다 채워주실 줄 믿습니다. И также верим, Господь, Ты восполняешь наши нужды на этой земле с избытком. 하나님 우리를 산 돌과 같이 하나님의 거룩한 교회로 세워주시고 Отец, поставь нас как живые камни, святой Божий дом. 우리 성도인들 한 사람 한 사람 부르셔서 Ты призвал каждого верующего, 우리 침켄트 교회를 이루게 하심을 감사드립니다. чтобы созидалась Шымкентская церковь. Благодарим Тебя. 우리 교회를 통하여 하나님 예배가 드려지게 하시고 Мы просим, благослови, чтобы в этой церкви проводилось богослужение, 하나님을 기쁘시게 하는 교회가 되게 하시고 чтобы церковь могла Тебя радовать. 우리 성도들이 이 땅을 살아가면서 영적으로 놀라운 복을 누리게 도와주시고 И также, чтобы все верующие, живя на земле, наслаждались удивительным благословением. 복을 이웃에게 나눠주는 사람들 되게 도와주시옵소서. Помоги стать теми, которые раздают другим благословения. 우리들이 다 한 마음을 품게 도와주시고 Помоги им иметь единомыслие, 다른 사람을 이해하게 하시고 понимать многих людей, 형제를 사랑하게 하시고 иметь братолюбие, 불쌍히 여기는 자들 되게 도와주시고 быть сострадательными, 겸손한 자들 되게 도와주시고 быть смиренно мудрыми 우리가 다른 이들에게 복을 빌어주는 사람들 되게 도와주시고 и быть теми, которые за других просят благословения. 우리 교회와 성도들 통하여 Через нашу церковь, через наших 이 верующих, 땅에 하나님의 나라를 이루게 도와주시고 пусть на земле созидается Царство Божие, 주님의 다시 오심을 준비하는 교회가 되게 하시고 чтобы церковь наша готова второе пришествие Господа. 나그네와 같이 이 땅을 살아가지만 Хотя мы странники на этой земле, 우리가 다 이기는 자들 되게 도와주시고 но помоги нам всем стать побеждающими. 믿음으로 승리하는 자들 되게 도와주시고 Помоги всем верой побеждать 끝까지 믿음을 지킨 자들 되게 도와주시옵소서. и до конца сохранить веру. 하나님 우리 페이스북에 또 많은 기도 제목들이 올라와 있습니다. Господь, есть много тем молитв в Фейсбуке. 주여 모든 기도 제목 가운데 응답하시고 Господь, дай ответ на каждую молитву 하나님의 치료 회복 역사가 나타나게 и 도와주시옵소서. соверши исцеление, восстановление 우리 또 성도들을 Божье. 위해서 기도합니다. Мы молимся за братьев и 모든 сестер. 질병과 모든 고통들 떠나게 하시고 Пусть все болезни, страдания уйдут. 예수의 생명으로 치료해 주시옵소서. Исцели их жизнью Иисуса Христа. 치료해 주시옵소서. Исцели их. 치료해 주시옵소서. Исцели их. 하나님 모든 문제와 걱정들도 다 떠나게 하시고 Пусть все проблемы, переживания также уйдут. 하나님이 주신 소망 가운데 승리케 하여 주시옵소서. Помоги нам, Господь, побежать Твоей надежде. 감사하며 예수님의 이름으로 기도드립니다. Благодарим Тебя во имя Иисуса, молимся. Аминь. 이제는 우리 주 예수 그리스도의 무한하신 은혜와 И теперь безграничная благодать Господа нашего Иисуса Христа, 아버지 하나님의 영원하신 사랑하심과 вечная любовь Бога Отца, 성령께서 늘 함께 하시고 승리케 하시는 역사가 сила и победа Святого Духа 우리 심켄트 순복음교회와 우리 모든 성도의 삶 가운데 이제부터 영원토록 함께 하실지어다. над Шымкентской церковью Шумбагым, над всеми братьями и сестрами, да пребывает отныне и во веки веков. Аминь.